Ремонтировать дороги в Кустанае начнут уже через месяц. Средние, капитальные и текущие ремонты проведут как на центральных улицах, так и на окраинах города. Одна из масштабных реконструкций будет произведена по улице Тауэльсиздык. Часть дороги в связи с этим придется перекрыть, и движение будет остановлено в течение месяца. Обновят и внутриквартальные участки дорог. Ремонтировать их начнут по просьбам и заявлениям жителей города. Ремонтировать дороги начнут уже меньше, чем через месяц. В этом году на улучшение транспортной инфраструктуры города выделено более 6 миллиардов тенге. Охватить планируют 39 улиц. Масштабная реконструкция коснется 10 улиц на сумму 4,2 миллиарда тенге. Здесь будут полностью менять устаревшие коммуникации. 3 объекта стали переходящими с прошлого года. По проспекту Абая у нас не менялись коммуникации давно, уже там порядка 60 лет уже лежат. Вот. Это все обнаружилось при изыскательских работах. Также мы в этом году планируем по улице Алтынсарина и улице проспекта Абая замену водопропускных труб, что тоже немаловажно, потому что они являются основными объектами по отводу воды, в смысле, которые заходят и работают в черте города, получается. Мы планируем в 2018 году применить новый вид асфальтобетона. Это ШМА, холодный мастичный асфальтобетон на улице Гагарина. Она полностью будет проводиться реконструкция в 2018 году от авиационной улицы, получается, от кольца и до Магомедова. Масштабную реконструкцию с заменой коммуникаций проведут по улице Тауэльсиздык. Это, пожалуй, горожанам принесет немало неудобств, поскольку перекрыть дорогу здесь придется от улицы Баймагомбетова до Большого моста. В отделе ЖКХ говорят, что придется потерпеть месяц. Работы начнутся уже в мае. Одновременно ремонтировать будут и внутриквартальные участки дорог. На это предусмотрено порядка 600 миллионов тенге. Мы в 2017 году начали, сделали 23 двора. И вот в этом году мы планируем большую часть денег потратить именно на вот этот квартал. Будет также восстановлены полностью проезды, заасфальтированы. Будет проводиться ямочный ремонт, маршрутный ремонт, будут восстановлены бордюры, также будут установлены МАФы новые для детей. В список масштабной реконструкции вошли участки дорог по улице Алтынсарина, энергетиков, воинов-интернационалистов, Павлова, Абая и Гагарина. Тендеры уже разыграны, подрядчики определены. Дело за малым – дождаться тепла. Виктория Шарнина, Тулбар Санай, телеканал Кустанай.